Ну и продолжим нашу тему, уважаемый Роман. Да. Как по отчеству-то вас? Александрович. Роман Александрович, да всем Александрович. Что на Руси, что на Украине, Да. что в России. Вот. И вот я хочу, чтобы телезрители все-таки узнали, где вы здесь работаете, чем занимаетесь, в каких конкурсах вот поучаствовали последнее время. Угу. Ну, работаю я хормейстером вокального ансамбля «Калинка», как уже Татьяна Александровна сказала. Это централизованная клубная система города Орска, клуб «Юность», поселок УЗТП. Из последних вот конкурсов, который вот у меня был, как раз один из значимых, да, в Орске, это был конкурс вокалистов. Это был, если мне не ошибается, март месяц, да, где вот в председательстве жюри была известная певица Южного Урала Наталья Воронкина. Да, то есть на этом конкурсе я получил 2-ю премию. Вот, прекрасные впечатления, замечательное жюри. То есть всегда певцы, когда участвуют на таких конкурсах, у нас идет большой запал энергии, потому что каждый хочет сам быть лучшим в своем виде искусства. Да, то есть это такой вот, грубо говоря, как олимпиада искусств. Вот. Понятно, да. И вот много я гастролирую, я же говорю. Вот в Астрахани был концерт, и с «Калинкой» мы гастролируем часто. В Астрахани недавно же у вас был концерт. Участвовали вы? Да, в Астрахани недавно совершенно, вот буквально неделю назад. Неделю назад. Вы пели там сольно или в составе? С оркестром. Оркестр. Да, оркестр народных инструментов. Приезжал с Смоленской филармонии Государственный оркестр народных инструментов имени Дубовского. Это один из известнейших оркестров в России, который состав его немножко больше, чем оркестра Осипова. Там почти около 70 человек оркестр. 70 человек. Да, оркестр. И вот с этим оркестром, в сопровождении этого оркестра вы пели. Да. Что вы пели? Что я пел? Я пел известнейшее произведение Александры Николаевны Пахмутовой «Ты моя мелодия». Ага. Мы пели романс «Если б мог выразить звуки». Так. Это Малашкин. И дуэт Сильвы и Эдвина из оперетты «Сильва» в составе солистки Государственного театра оперы и балета города Астрахани Оксаны Ворониной. То есть дуэт у вас был, да? Да, дуэт был. Вы представляли вот наш регион или в целом Россию, или какую-то область? Нет, мы в целом просто вот как я шел как от оркестра Осипова. Ага, как солист? Да, приглашенный солист. Да, приглашенный солист Национального оркестра народных инструментов имени Осипова. Николая Осипова, да. Так. Вот, и концерт прошел на высочайшем уровне, то есть море оваций. Приятно было выступать на такой сцене, да. Астраханская сцена, она немножко другая, скажем так. Вообще приятно в России выступать всегда. То есть приятно, когда тебя принимают хорошо. Вот и в Оренбурге меня принимали хорошо. Да и моя вторая родина, Орск, тоже принимает меня постоянно хорошо, и мне это очень приятно. Еще, Роман, мне что хотелось бы, вот в эти дни, весна, когда люди встречают светлое воскресенье, Пасху, давшее миру необыкновенное учение о душе, ее бессмертии. Совершенно. Вот, да, когда люди поминают своих близких и родных, да. Он появился, но он прямо возродился, такой праздник, как Радоница. Вот. То есть мы сейчас немножко склоняем головы перед теми, кто нас вырастил, кто нам помогал, кого уже нет в живых давно, но кто остается в нашей душе, да? В наших сердцах. И в наших сердцах. В том числе я не могу не назвать ребят, которых погибли на Донбассе, наши арчане. Я назову их вам имена. Вот. Это Денис Ломекин и Жантур Искалиев. Вот эти ребята. В 15-й школе Денис учился. Вот. Это контрактники, конечно, ребята. Это вот прям красивая фотография Никита Фуртова,
который также мужественно погиб на Украине. Вот. Жизнерадостный, говорят, целеустремленный. Учился в 25-й школе, где я когда-то начинала работать учителем немецкого языка после института. Ну, в общем, закончила еще и Казанское высшее военное танковое училище. И вот этот красивый молодой человек тоже ушел из жизни. Вот. Здесь называют нам имя арчанина Александра Вольхина. Он был начальник аппаратного взвода управления, также отдавший свою жизнь за наше совместное, мне кажется, Отечество, потому что разделить нас, разделить Украину, Донбасс, Россию на какие-то... Это невозможно. Это невозможно, потому что... Хочешь спеть красивую песню, вспоминаешь сразу Украину, да, правильно? Сколько? Потому что? Для меня Украина – это моя родина, это где я вырос. Угу. И сейчас Россия для меня стала вторым домом. Это для многих, для моих друзей, которые родились тоже на Украине, они сейчас для них тоже Россия стала вторым домом. Но в душе мы все равно мы украинцы, то есть в душе. И по-украински вы тоже говорите? Совершенно верно. То есть я учился в украинской школе. В украинской школе говорите? В школе, да, потому что мы учились полностью. У нас не было, как русский язык был, как добавочный, да, язык, а все основное образование было на украинском. На украинском языке. То есть вы и таким языком владеете. Когда вы говорите на украинском, вас тоже все понимают. А песни поете на украинском языке? Много поете? И роман, есть у меня и оперные арии на украинском языке, такие как «Запорожец за Дунаем» у нас есть, я исполнял оперу тоже. И Тарас Бульба, самая известнейшая поэма, Гоголя. А вы в курсе, что у нас установлен памятник Тарасу Григорьевичу Шевченко? Да, и почему тоже в курсе, да? Да, потому что здесь рождались его стихи лучшие. Да, здесь рождался его расцвет творчества. Да. Здесь был. Да, в нашей И как художника, и как писателя. Были в музее, нет? Шевченко? Я пел там много. Вы много раз там пели? Я пел его произведение и с оркестром тоже называется «Ревета стогне Дніп широкий». Это Шевченко, да? «Ревета стогне Дніп широкий», да. Какой-то там ветер завывал, да? Сердитый ветер завывал. Сердитый ветер завывал. Да нам и надо будет приглашать тебя еще и с украинскими песнями. А сейчас мне все-таки хотелось бы, Роман, о тех людях, которых мы упомянули, о тех наших защитниках Отечества, прекрасных ребятах. Пусть в память о них, для их близких, для их окружения, для тех, кто их знал, прозвучит еще одна какая-то твоя акапельная песня. Обязательно. И я хочу сказать, что родителям большое спасибо, что воспитали таких ребят, потому что у меня брат сам сейчас учится на офицера, он в Омске, город Омск. И я понимаю то, что служба, будучи сам военнослужащий, да, по срочной службе, я понимаю, что это долг каждого гражданина России. И в память у ребят я хочу исполнить одно из прекраснейших произведений. Называется «Рябина». Композитор Александр Колкер. Солдат ты шел, удалый молодец, 7 дён гулял, удалый молодец, он песни бравые играл, и хмель никак его не брал. Солдат надолго из дома уходил и у калитки рябину посадил. Он ей сказал: дождись меня, невеста милая моя. Служил солдат, а дома вдалеке, тужил солдат, а дома вдалеке, а дом давно стоит пустой,
а дом давно порос травой, и лишь рябина в родимой стороне все тянет ветки к солдату по весне, ведь он сказал: дождись меня, жена, рябинушка моя. Да вот в бою нашла солдата смерть, в лихом бою его скосила смерть. Прощай, летит последний стон, прощай, рябине шепчет он. А с той рябины осыпалась листва, а над горя горького мертва. Ей весть пришла: не жди меня, вдова, рябинушка моя. А с той рябины осыпалась листва, а над горя горького мертва. Ей весть пришла: не жди меня, вдова, рябинушка моя. Спасибо большое, Роман, за твое участие вот в этой передаче. И мне вспомнились хорошие слова: не умирают герои и не уходят в запас. Их смерть не выводит из строя. Они навсегда среди нас. Так получилось, то, что вот дата, у меня друг, мой лучший, которому я хотел также посвятить это произведение, да, это Алексей Мокриков, солист дважды краснознаменного ансамбля имени Александрова, прекраснейший баритон, который погиб с основным ансамблем в авиакатастрофе в Черном море. Да. И в память о нем вот у Леши должен был быть юбилей, 30 лет. Вот, но, к сожалению, этого не случилось. И, конечно же, вспомним и о наших ребятах, которые отдали свою жизнь за Россию, за нашу с вами Родину. И за Донбасс. И нам нужно их помнить и чтить. Тогда все, о них мы будем знать больше. И, конечно же, еще раз повторюсь, спасибо родителям. Потому что не каждый человек может так просто пойти и отдать свою жизнь за что-то. А они отдали за наше Отечество. за Да. Отечество. Ну вот, благодаря, дорогие телезрители, нашему земляку Роману Нежиту, прекрасному артисту, руководителю ансамбля «Калинка», очень обаятельному, доброму человеку, вот, с которым мне вообще хотелось бы сделать много-много каких-то мероприятий. Но он занят всегда, очень и очень занят. Мы прикоснулись к волнующей нас всей теме, и немножечко вы с нами, наверное, попереживали